Признаюсь, если зайти в мою библиотеку в Steam и сопоставить ее с тем, во что я больше всего наиграл, то у многих появятся вопросы. У тебя есть все Биошоки, Айзек, почти вся Халфа, Хитман, ДСТ, в конце концов Skyrim, но больше всего ты наиграл в какую-то там Террарию и... Geometry Dash? Если с Террарией все понятно, это крутая песочница с нереальным количеством модов, контента и активного комьюнити, то что же я такого нашел в игре про кубик? Все на самом деле просто. Мне нравится Geometry Dash. Дисклеймер. Будет для такой игры звучать странно, но в ней расслабляюсь. Это моя мелкая отдушина. Место, где я могу полюбоваться работами комьюнити, попробовать эти самые работы поделать, да и в крайнем случае это способ скрасить даже самое душное видео на ютубе. Да, у меня есть ДВКшный мозг. Задавайте любые вопросы. Я внебрачный сын. Для меня ГД стало чем-то большим после обновления 1.7, когда в игру была добавлена возможность копировать уровни других игроков. Таким образом, в игре появились коллабы. Уровни, созданные сразу несколькими игроками, возможно, даже со всей планеты. В этом плане ГД объединяет людей и дает возможность самовыражения не только в рамках одного игрока. Тейк про то, что ГД стал чем-то большим, закрепился в обновлении 2.1. Во-первых, обновился редактор, из-за чего этот самый редактор частично стал игровым движком. Да, простым, но вот вам, например, пару игр, которые были воссозданы в ГД. А если вам интересны самопильные проекты, то рекомендую посмотреть на работу Серпунжа. Вот он такое делал в 2.1, вы даже себе не представляете. Ну и во-вторых, как же не упомянуть, не боюсь этого слова, инцидент обновления 2.2, когда игра стояла на месте на протяжении 7 лет. А у обычной игры комьюнити бы просто развалилась. Играть без нового контента стало менее интересней. Но тут же совершенно другая ситуация. Комьюнити не развалилась, а стало даже больше и сплоченней. Для меня это произошло по 3 причинам. Во-первых, на это повлияли инструменты, которые были уже в самой игре. Я вам совсем недавно показывал, что делали игроки на этой версии, и, как по мне, для игры, где кубик прыгает через шипы, это очень круто. Во-вторых, этот застой начался в нужное время. Конкретно в этот промежуток менялся YouTube, так и сам интернет. Он будто бы стал более открытым, что ли. Это тема для отдельного разговора, но хотелось бы просто сказать, что, как минимум на том же YouTube, старые форматы активно заменялись новыми. Это сыграло на руку создателям контента по игре. И вместо условных прохождений, шоу-кейсов и тому подобного, начали появляться видео и на другие темы. Именно в 2.1 людям стало настолько нечего делать, что они начали копаться в самой игре, делать утилиты и, конечно же, великие читы. Справедливости ради, таким игроки промышляли и до 2.1, но конкретно в этой версии все стало намного серьезней. Тот же Колон сделал кучу утилит, которые завязаны на ГД, как, например, генератор комментариев и надписей из игры, детальный просмотр ваших сохранений, перенос редактора в Google таблицы, разделитель спрайтов, чтобы вы могли скачать любой спрайт из ГД в хорошем качестве, и в конце концов GD-браузер, который позволяет вам, не заходя в игру, найти любого игрока, посмотреть детальную статистику уровня, а также по нажатию одной кнопки найти шоу-кейс этого уровня на YouTube. Если говорить про утилиты внутри игры, то как же не упомянуть известный всем мегахак, сборник всяких байпасов, читов и так далее, от абсолюта. Ну так вот, третья причина, почему комьюнити за период застоя не развалилась, это, конечно же, ивенты внутри игры. В начале 2.1 они были еще связаны с новыми гаунтлетами, а вот в середине версии, когда нового контента больше не добавлялось, появились GD-аварды, мероприятия в конце года, где подводятся его итоги и выдаются номинации по различным темам. Но это если говорить про официальные ивенты. А вот если обратиться к комьюнити, то тут уже все не так скудно. Внутри комьюнити проводятся те же контесты по определенным темам, но иногда уже с денежным призом. А, и еще эти контесты иногда проводились даже не в самой ГД. А тогда где? На приватных серверах. Это достаточно большая тема, которую я затрону лишь частично, потому что история приваток достаточно большая. Но вам лишь нужно знать, что бум приватных серверов начался в 2020 году. И из-за того, что их тогда было много, приходилось проводить контесты, чтобы завлечь хоть кого-то. Тогда у каждого крутого ютубера была своя приватка. Кого-то напоминает. Короче, я это все к тому, что GD-комьюнити настолько крутое, что может развлекать само себя. Если бы 2.2 вышло бы еще позже, то наверняка ребята бы сделали GD внутри GD. Стоп. В 2.1 действительно сделали GD внутри GD. Ладно, это было тогда. А сейчас-то что? Вышло 2.2, значит появилось еще больше возможностей для постройки еще более крутых уровней. Да вот я даже не знаю. Дело в том, что 2.2 Роберт делал опять же почти 7 лет. Очевидно, что разница между версиями должна быть колоссальней, даже с точки зрения простых вещей. Базы. В нашем случае это база физика. Когда 2.2 вышло, то из-за изменений этой самой физики некоторые уровни стали намного сложнее, а некоторые просто стали невозможны. И ладно, если бы кто-нибудь пришел бы с рукой помощи и такой: «О, ребят, смотрите, чтобы ваши уровни работали в 2.2, нужно всего лишь сделать то-то, то-то». Но таких людей просто не оказалось. И хорошо, дело даже не в самих людях, а в том, что комьюнити большое и каждый уровень индивидуален. Соответственно, для каждого неработающего 2.2 уровня нужно было находить место, где он не работал, чинить его так, чтобы не поменялся геймплей, а потом каким-то образом то ли через руптопа, то ли через виприна передавать ту рабочую копию.
Честно, я уже и не помню, как комьюнити тогда выкручивалось. Просто условно, что делать, если автор нерабочего уровня сдох? Типа, 7 лет прошло, много что могло произойти. Ладно, если убрать эту ситуацию в сторону, то у нас все так же остается новый редактор, который в начале версии пока никто не успел освоить. А значит ли это, что через время появится куча уровней, которые будут на голову круче предыдущих? Да вроде нет. Мне кажется, даже наоборот. Уровни будто стали более серыми и, соответственно, одинаковыми. Появилось достаточное количество креаторов, которые штампуют уровни ради креатор-поинтов, и лишь часть из них реализуют интересные геймплейные механики. Моя претензия в том, что на фоне остальных они выглядят достаточно одинаково, и будто за ними ничего не стоит. Конкретно сейчас мы во время, когда все начинает устаканиваться. Когда мало кто собирается делать очередной платформер по типу The Tapper. И когда выходят крутые коллабы и ивент-уровни. Да посмотрите на тот же Skeletal Shenanigans, название которого я никогда с первого раза не могу прочитать. Это редкий случай, когда уровень, вышедший 2 месяца назад, смог набрать загрузок больше, чем уровень, которому 5 лет. Да и просто посмотрите, насколько он крут. Это как раз таки то, что я и ждал от 2.2. Только пришлось 1,5 года ждать, но я честно верю в комьюнити и думаю, что ребята придумают что-то покруче, чем платформы, которые никто не плейтестил. Да, Черри? Ладно, в защиту скажу, что уровень хотя бы очень красивый, и это уже хороший плюс. Также хотелось бы поговорить про то, что буквально перевернуло GD-моддинг с ног на голову. А точнее, его буквально создало. Геод. Геод — это загрузчик модов для Geometry Dash, в библиотеке которого на данный момент насчитывается более 1500 модов, начиная от просто смены текстур, заканчивая улучшениями редактора, фанатскими багфиксами и всякими мод-меню. Число модов с каждым днем продолжает расти из-за Geode SDK, инструментария для этого самого моддинга. Я особо в плюсах не варюсь, но хочу сказать, что документация к SDK очень крутая. Она также дополнена всякими примерами того, как сделать ту или иную вещь. Да и если честно, геодом я не пользуюсь, предпочитаю обычную ванильную GD. Но судя по отзывам игроков и достаточно большом количестве видео о нем, могу предположить, что это крутая вещь. Ну ладно, сейчас я рассказывал про то, что происходило в самой игре. Но проходили ли какие-нибудь IRL события? Совсем недавно, да. Например, 1 апреля этого года музыкант Boom Kitty сделал совместную песню с такими контент-мейкерами, как Эрик Ван Вилдермен, King Samelot и GD Colon. Да, тот самый из начала видео. Они сняли клип, соответственно, так или иначе пересеклись в IRL. Сама же песня для меня достаточно кринжовая, но коллаба все равно крутая. Ведь помимо песни, вышел и очень красивый ивент-уровень. Также в середине апреля сходка крупных игроков прошла в Австралии, где участники сделали совместный уровень за 2 часа. В будущем уровень был доработан и даже получил рейд. Ну а если уж про совсем свежее, то 21 июня в Нью-Джерси была сходка фанатов Тоги и Трик, куда пришло более 80 человек. Ну и кто там дальше будет говорить про то, что ГДшеры траву не трогают? Больше всего меня поразило то, что мало популяризированы сходки в РК-ГД комьюнити. На данный момент их было всего 2. Одна прошла в декабре 23-го, а вторая совсем недавно, в марте. Обе сходки проходили в Москве. В первый упор был на количество, и пришло 65 человек, а во вторую, так скажем, на качество, и было на ней 18 человек, которые так или иначе важные шишки в РК-ГД. Вот они, слева направо. А заряженные такие ребята, сразу видно, серьезные. Вообще я не понимаю скорее не то, почему сходок мало. Это важное мероприятие, которое требует достаточно много усилий, чтобы оно свершилось. Я не понимаю, почему такие важные и по меркам РК-ГД большие события не особо пиарятся в комьюнити. Пиар ограничивается простыми постами в телеграм-каналах. А иногда эти посты выходят просто один раз, когда событие вот-вот началось. Хороший пример, который я могу привести, это ГДКС. ГДКС – это турнир в CS2 среди ГДшеров с фондом практически 30к рублей. В турнире участвовало 8 команд по 5 игроков, где капитаны каждый – популярные личности в РК-ГД. Там были Олмас, 3000 Дэн, Энрой, Сервекс, Дови, Ректор, Мафака, Дольфи, Валикс, Конси и Нахал. И это как минимум те ребята, которых я знаю, а их очевидно больше. Торик растянулся на 3 дня. Были стримы на Ютубе и Твиче, и вроде все прекрасно, но онлайн этих трансляций... Ребят, 30 онлайна на Твиче на финале турнира — это как-то несерьезно, мне кажется. Причем с точки зрения стримов, Торик тоже сделан очень круто. Есть красивые переходы и анимации, и просто нереально харизматичный комментатор, к которому подходит вот эта песня. Ну почему я такой? Очень жаль для такого крутого проекта видеть 800 просмотров и на Ютубе. Вы можете сказать, что это, возможно, первый такой ивент, и люди просто не знали, как его рекламить. А вот и нет. Это уже 3-й по счету ГТКС за год, и ребята, походу, не собираются останавливаться. Кстати, как раз-таки последний и сейчас самый популярный из этих 3. А второй ГТКС так вообще комментировал Вернам. Я к тому, что таким нишевым ивентам должна даваться намного большая поддержка, как материальная, так и банальная поддержка по просмотрам. Я верю в ребят и думаю, что у них получится пропихнуть это дело в массы. Изначально в этом видео я хотел рассказать, что ГД — это не ритм-игра, и показать грань между музыкальными играми и ритм-играми. Но на момент описания того сценария я подумал, что этот факт достаточно очевиден. Да и в итоге я каким-то необъяснимым для себя образом сменил тему с этого тезиса на некий обзор ГД-комьюнити. К чему я вообще затеял весь этот разговор длиной всего-то 10 минут. А к тому, неважно, является ли Geometry Dash ритм-игрой или нет. Хорошая эта игра или нет.
ГД-комьюнити для меня все равно остается одним из самых креативных и талантливых. Только не в ТикТоке, но на эту тему уже есть хорошее видео от Вальяр Боржоми, которое я советую вам глянуть. Ссылку я оставлю в описании. Ну а пока, всем пока. Есть, я записал. Круто.